Белая зима для жителей Новомосковско-Тульской области – это понятие не актуально. Городские улицы усыпаны красным снегом. Вдоль дорог лежат красные сугробы. Наш мобильный репортер подчеркнул, похожую картину наблюдают и в соседних поселках. Улица Первомайская, недалеко от Новомосковского огнеупорного завода. Вот такой вот красный снег. Вот так мы начинаем год экологии в городе Новомосковске.